Не можете остановить кашель? Пробуй массаж между безымянным и средним пальцем. От основания кисти вверх. По 5 минут на каждую сторону руки. Почему это работает? Это древняя техника с практики цигун. В этой зоне находятся энергетические точки, связанные с легкими и дыхательной системой. Массаж улучшает кровообращение, расслабляет мышцы и помогает устранить застой энергии ЦИ. Пробуйте и напишите в комментариях, как вы себя чувствуете. Узнай больше о цигун и его пользе для здоровья. Заходи на мой сайт, ссылка в шапке профиля. Мои курсы научат вас простым, но эффективным методам для укрепления здоровья с помощью цигун. Секреты здоровья здесь. Подпишитесь. Будьте здоровы, делитесь с друзьями. Присоединяйтесь к бесплатным урокам по китайской гимнастике в Telegram.